Так-с. Теперь разберем еще один плагин, полезный в том случае, когда нам надо взять цвет с какой-то картинки. Ну, знаете, иногда такое бывает, что вот вы какую-то картинку на сайте используете, вам нравится на ней цвет, и вы хотите цвет именно с этой картинки. Так вот, теперь не надо открывать там Photoshop, либо специальное расширение какое-нибудь, а достаточно будет редактора Brackets. Опять-таки, дуем в менеджер расширений, и здесь вводим следующее. Опять color. Так. И здесь должно быть, вот он, color palettes. Давайте мы установим его и посмотрим, что же он будет делать. Обратите внимание, что после установки у вас появится вот такая иконка. Теперь вы открываете прямо в редакторе нужную картинку. Давайте у нас тут одна картинка по умолчанию, ей воспользуемся и жмете вот на этот значок. Щелкаем и видим, вот она у нас появляется. Ее можно тут перемещать вот так вот, ну, курсором мышки, если она не вылазит. Ну, на полный экран она обычно вылазит. У меня эта картинка. Картинки обычно на сайте используются маленькие, не такие большие. И здесь, смотрите, выбираете любой цвет. С левой стороны сразу увеличенное отображение идет. И тот цвет, который нужно, выбираем. Щелк. И вот он, видите, сохранился. Здесь можем его скопировать теперь. Сразу, если ставите галочку Copy to Clipboard, то этот цвет сразу копируется в буфер обмена, и вы можете сразу же вставить его на сайте. Вот давайте я щелкну, идем сюда. Так, закрываем. И тут, опаньки, видите, вот этот цвет. То есть просто вставляете. Вот такой полезный плагин.